Toyota Camry в 40-м кузове. Многим из владельцев известно, что это за деталь, а это карданчик рулевой. У многих данная деталь попила очень много крови, пока мы нашли стук. Откуда же гремит? В большинстве случаев у данного агрегата, у данной детали разбивает сам карданчик. В некоторых случаях разбивает шлицевую часть посадочного на рейке или же на рулевом валу. Если вы столкнулись с такой проблемой и нашли все-таки откуда стучит, и это был он, я вам могу дать один совет. Заходите в наш авторазбор ангар, вы найдете данную деталь в шикарном состоянии, ведь машина, с которой он снят, проехала всего лишь 20 тысяч километров по Японии. Соответственно, данная деталь еще долго не принесет вам страданий. Пишите нашим менеджерам, присылайте им ВИН-код, и они подберут лучшую деталь на ваш автомобиль.